Я ела эти ватрушки, когда худела на 10 килограмм, и до сих пор их готовлю. Они очень вкусные, сытные и при этом готовятся максимально просто. Для основы смешиваем творог, яйцо, муку и щепотку соли. Все ингредиенты и точные граммовки я оставила в описании. Дальше мокрыми руками формируем шарики, выкладываем их на пергамент и делаем небольшое углубление в центре. Для начинки смешиваем творог, сметану и сахарозаменитель. Выкладываем начинку в наши ватрушки, а сверху добавляем любимые ягоды. Отправляем в аэрогриль Дэмиент, и все, наш идеальный десерт готов. Получается очень вкусно, нежно и, самое главное, без лишних заморочек. Сохрани рецепт, худеть на таких рецептах намного приятнее.